Место выбираем солнечное. Посадочную яму готовим с учетом развития корневой системы 50 см в диаметре и 50 см в глубину. Первый слой 30-40 см засыпаем заранее подготовленной почвенной смесью, состоящей из одной части перегноя и одной части торфа, с добавлением 100 граммов извести и 100 граммов комплексного минерального удобрения. Опускаем корневище и засыпаем оставшейся почвенной смесью, заглубляя корневую почку на 2-3 сантиметра. Поливаем 10 литрами воды с добавлением корневина. Важно! Дельфиниум – влаголюбивое растение. Следите за тем, чтобы почва под ним не пересыхала.